Илья, скажи, пожалуйста, ты ожидал такого результата? Ну, я вообще не хочу, чтобы кто-то у нас сегодня уходил, потому что мы с ребятами настолько сроднились, стали фактически одной семьей. Я за каждого из них очень сильно переживаю. Но это спорт, это соревнования, и вы все сами видели. Пока ребята идут на вышку, ты можешь сейчас просто как тренер подкорректировать, дать им последние указания своей тренерской. Ребята, не волнуйтесь, соберитесь. Постарайтесь учесть все свои ошибки, которые вы допустили во время исполнения первого прыжка. И постарайтесь показать тот максимум, на который вы способны. И пусть победит сильнейший. Я верю в вас. Держу кулаки. Удачи. Спасибо. Вся аудитория, зрители в бассейне, зрители телевизоров поддерживают наших звездных участников, которые уже поднимаются на свои вышки. Денис Силантьев поднимается на пятерку. Санта Димополос 3 метра, Каролина Ашон также 3 метра и Алексей Матис трамплин 3 метра. Все участники уже готовятся стрибати в друге, за життя в шоу, вышка. И первой к своему прыжку готовится Каролина Ашион. Участники, конечно хвилюються і и Ілля теж дуже переймається. Ты помнишь, какие помилки сделала Каролина при первом стрибку? Скажи зараз. Конечно, я помню. Каролина, не, не уходи далеко от вышки, не падай вперед, постарайся через верх. Да, уди, поставить плечи, пожалуйста. Да. Ну, лучше хороші керво. Пливи сюди. Перепливи сюди. Каролінко. Буде стрибати вже наступний учасник. так, Кароліна Шон возвращається к нам сюди до суддійської ложе. Другим Следующим... стрибає Олексій Матіас з триметрового трампліно. Це козирний стрибок і лікаші. Він отримав олімпійську медаль саме за цей стрибок. Напутствие для Леши какие ошибки он должен выбросить? Леша, на входе руки максимально прижми к себе, а все в остальном делай все то же самое. Он прижал руки, он исправил ошибку. Однозначно, судя по реакции, Илья... второй прыжок удался Леша лучше, чем первый. Браво, Алексей! К прыжку готовится Санта Димополос. Три метра, трехметровая вышка. Санта Димополос прыгает третий. Иля, скажи еще вы правы, это Санте. Санта, чуть-чуть больше плечи вниз и на входе держи ноги. Максимально держи их, не потеряй. Давай. Аплодисменты для Санты Димополос, которая, И... судя по всему, не вполне справилась с тренерскими указаниями, потому что Илья продемонстрировал явное неудовольствие повторным с пятиметровой высоты зараз готовится стрибать Денис Силантьев. Для спортсмена это очень ответственно, потому что после стольких медалей, конечно же, все надеются от него найкращих результатів. Ми все вболіваємо, Дениса. Браво, браво, Денису Силантьеву! Последний из четырех повторных прыжков выполнен. Илья, спасибо. Мы отправляем тебя обратно на твое тренерское место. Ну, ну а четыре участника выстраиваются участники. рядом с нами.